У Ростовській області підірвали автомобіль начальника штабу військової частини. Пишуть російські пабліки. На жаль, він встиг залишити авто. Спочатку думали, що причина вибуху технічна несправність, але потім знайшли фрагменти саморобного вибухового пристрою. Саме він і здетонував. Зазначу, що напередодні був уражений ще один транспортний засіб, але цього разу за допомогою дрона. У Білгородській області БПЛА атакував військовий УАЗ. Вот он стоїть, мужики летает. Дрон. Ми сейчас в Галочина знаходимося. Не розвідчик. Єба. Вот он. Вот он, сусід. Розвідує. Кто куда убегает, вон все убегают люди. Все, кто куда бегут. Полетел. Пошел. Пошел, пошел. Бам, с... все. У Военных у пацанов. Надо подъехать, пацанов, пом... пацана, поди поможем, блядь, чтобы живые были. Поехали. <сосы> второй может быть где-то сзади. Да, может Смотреть. быть, второй где-то летает. Да? Ну, вроде второго не видно, м... мужики. Вот, только что, бля, пацана пролетела. Мы... Ну все, на камеру увидели. А это... Да, они все выскочили, выскочили да? да? Ага, вот. Так надо вот он под... Под... Они Ари. выскочили, пацаны. Ага. Говорит, пацаны выскочили, успели. А, вот они, пацаны. Молодцы, пацаны, успели, короче. Короче, мужики походу ну, пи... опасно это тут... дело. Такие, то вот дела уголовчина творится. Все, тогда. да. До новых встреч, бродяги!